Друзья, рада вас приветствовать на моем канале. С вами Ольга Быстрова. Предлагаю вам карту дня на 26 июля 2020 года. Это будет у нас воскресенье. Это у нас отношения. Так. Это работа. Это финансы. И итог дня. Подсказывать будем на метафорической колоде. Так, немножечко так приоткрою карту. Вот так. Выпадает у нас двойка пентаклей на день. Замечательная карта, когда мы успеваем везде. Это карта такого замечательного равновесия, да, когда мы и себя не забываем, и с другими людьми ладим. Когда у нас достаточно денег, когда мы можем контролировать свои расходы, да, когда мы знаем, сколько потратить, сколько отложить, допустим, да, то есть вот карта такой очень хорошей умеренности. Но в то же время карта все-таки не совсем стабильная. Может быть, будет нестабильное настроение, может быть, будут какие-то сложности с финансами, да, может быть, в каких-то договоренностях тоже вы будете испытывать неудовольствие, сложности, да, может быть, придется действительно прикладывать много усилий для того, чтобы держать под контролем ситуацию. Вообще у нас двойка пентаклей астрологически связана с Юпитером в Тельце, да. Юпитер, он хочет много, он хочет все самое красивое, дорогое, все самое лучшее и вкусное, поехать куда-то, да, чтобы денег было достаточно, чтобы их не считать. А Телец, он все-таки считает деньги. Это наши наличные деньги, то, что у нас в кошельке, да, то есть получается, что наши запросы, они не совсем сходятся с тем, что у нас есть вот именно сейчас, да, то есть вот из-за этого может быть такой внутренний конфликт или конфликт между близкими людьми, да, вот по поводу финансов, по поводу желаний, каких-то исполнения желаний, да, будет желание потратить больше, чем мы можем себе позволить. Вот здесь нужно быть осторожнее. А также у нас двойка пентаклей говорит о том, что мы можем оказывать какую-то помощь кому-то, да, мы можем, может быть, зарабатывать с помощью, как бы, траты большого количества энергии. Но так как это воскресенье, может быть, это все-таки не про заработки, да, а может быть просто про то, что мы сегодня действительно очень много успеваем, мы везде тут как бы в беге, да, мы все время в какой-то активности, потому что вот здесь, смотрите, даже вернее, на карте, да, у нас у персонажа такие красные какие-то у нас ноги, да, то есть красный цвет обозначает активность, когда очень много у нас энергии уходит, то есть побегать придется, да, и руками подействовать, и ногами побегать. Может быть, это просто будет день, когда вы занимаетесь, допустим, спортом, да, и как-то стараетесь свой вес поддержать, да, вот здесь у нас балансировка такая идет. Может быть, и действительно кто-то работает сегодня, у него много дел. Карта, когда вы можете поискать в своем окружении союзника, поддержку какую-то, да, может быть, это будут люди, которые вам помогут финансово, то есть такая ситуация может тоже возникнуть. Ну, в любом случае, смотрите, карта говорит о том, что день все равно пройдет удовлетворительно. Это карта, знаете, такого приспособления к ситуации. Что бы ни было, да, мы все равно как-то пытаемся найти вот эту золотую середину и выходим из положения. Что будет помогать? Будет помогать карта башня. Все лишнее, лишние все желания, да, нужно удалять без сожаления. То есть вот мы говорим о том, что это у нас Юпитер в Тельце, Юпитер много хочет. Так вот это то, что много хочет, то, что сверх меры, да, нужно безжалостно с этим распрощаться, да, и тогда будет какой-то покой, гармония. Или, может быть, знаете, не нужно доводить до какого-то кризиса, до какого-то, может быть, скандала, непонимания, да, вот самое главное самим, как бы самим с собой договориться, да, не ждать, когда, допустим, нам жизнь покажет, что мы здесь неправы, или у нас будет какой-то конфликт с близкими людьми.
То есть нужно как-то приспособить свои желания к ситуации. То есть не нужно полностью отказываться от ваших желаний, да, просто это не время, да, просто нужно отдалить этот момент, когда ваши желания будут исполняться. Сейчас вот какой-то кризис, сейчас какая-то сложность, и нужно это учитывать. И, кстати, вот эта карта по здоровью может быть, да, если у вас в здоровье какая-то проблема, нужно обязательно ее решать. Не нужно откладывать, то есть нужно действовать обязательно в этом направлении. Может быть, кстати, вот эта карта очень часто связана с питанием, да, может быть, нужно такой рацион, пищу правильную выбрать, да, рацион питания, диету какую-то, в общем, здесь вот очень важно это, чтобы не было каких-то сложностей, потом, чтобы ваш организм вот кризисом так не отреагировал, не допускать до кризиса, в общем. Что будет мешать? Мешать будет король мечей. Мешать будет то, что мы хотим, чтобы все было по-нашему. Мы ни с кем не советуемся, да. Или вот наше желание как будто бы самое главное, да. Вот когда мы, знаете, не обращаем внимания на слова других людей, на их желания, на их, как бы, может быть, навязываем другому человеку свое мнение, вот так будет правильнее сказать. То есть у каждого человека должна быть свобода выбора, да, свобода, как он будет там жить, как он себя будет выражать, да. И вот если мы будем это уважать, то тогда вот этот баланс у нас в течение дня сохранится, все будет в порядке. То есть не нужно махать мечом, скажем так, да, не нужно выставлять на показ все свои там амбиции, да, обиды какие-то, слова какие-то говорить, которые потом могут плохо нам отразиться на наших отношениях. Вот здесь нужно быть осторожней. Для отношений выпадает 8 жезлов, карта, которая говорит о том, что у вас действительно в паре будет очень много каких-то дел, да, очень много движений. Это может быть путешествие, это может быть, кстати, отдых у воды, так как на карте у нас изображена вода, да, и как поездка. Может быть, это вы такой большой компанией, всей семьей куда-то поедете. Также 8 жезлов говорит о том, что ждет успех в любых начинаниях, если вы что-то планировали вот именно со своим партнером, да, все будет удаваться, все будет решаться. Хорошая очень карта для партнерства, да, здесь и сексуальное желание, здесь желание быть с партнером, в общем, все очень тепло, приятно. Это может быть там вечер при свечах, вечер у костра, если вы, допустим, на природе. Все очень вас будет радовать. 8 жезлов – это у нас также Меркурий в Стрельце астрологически, да, а это значит, что вот наши желания, да, наше удовольствие будет зависеть от тех людей, которые нас окружают. То есть если мы хотим, чтобы нам было хорошо, нужно сделать так, чтобы и всем было хорошо, тогда день пройдет замечательно, вот именно для отношений. Для тех, кто в поиске партнера, карта говорит о том, что вы общаетесь в основном с людьми своего пола, а рядом с вами, да, вот действительно ходят те избранники, которые, вот они находятся рядом с вами, которых вы просто не замечаете из-за того, что вы проводите время в привычном каком-то окружении, да, и как бы вы, может быть, мечтаете о том, чтобы встретить своего человека, но ничего для этого не делаете. То есть вы находитесь в тех же обстоятельствах, в которых его нет, да, и быть не может. То есть нужно помещать себя в совершенно другие новые обстоятельства. Нужно действительно как бы повернуться лицом к людям, к новым, да, знакомиться. Нужно не со старыми друзьями, не с подругами, друзьями, да, находиться, а нужно действительно... Даже если вы с друзьями, подругами, хотя бы нужно повернуться к тем обстоятельствам, которых вы желаете. Для тех, у кого уже есть отношения, карта говорит о том, что нужно быть обязательно правдивыми и искренними в своих чувствах. Если вам грустно, трудно, тяжело, вот нужно так и говорить. Очень часто бывает, мы думаем одно, испытываем одни чувства, да, а говорим совершенно другое. Или, допустим, нам плохо, а мы начинаем обвинять в чем-то там своего партнера. А он, не думая о том, что это на самом деле означает, да, начинает обижаться. Ну, то есть нужно чувствовать, думать и говорить
об одном и том же, то есть не нужно ничего скрывать. Тогда действительно очень хорошая возможность провести этот день замечательно. Для тех, кто в ссоре, карта говорит о том, что у вас вполне может исполниться ваше желание по примирению, да, вы действительно сможете договориться, и, скорее всего, это будет несложно. Для работы, может быть, кто-то работает у нас в воскресенье выходной, да, здесь у нас 6 чаш. Карта говорит о том, что, скорее всего, это отпуск, это поездка в родные места, это встреча с родителями, это встреча со старыми друзьями, подругами, или, может быть, это просто в привычной обстановке отдых, да, может быть, это и работа, потому что 6 у нас часто показывает коллектив, да, но здесь работа с таким удовольствием, да, либо мы каким-то творческим трудом занимаемся, либо просто все доставляет нам удовольствие, то есть вся наша работа как праздник. Очень все гармонично, приятно. Люди, с людьми работать легко, и к нам тоже хорошо относятся. 6 чаш у нас также говорит о том, что могут, знаете, приходить по работе какие-то, знаете, старые предложения, да, может быть, когда-то нам предлагали там сменить работу, сменить город или еще что-то такое. И вот сейчас может быть возобновление, да, может быть, кто-то из старых друзей предложит, либо просто вот старые ваши желания, мечты могут вернуться, да, то есть именно что-то хотите поменять в работе. Давайте посмотрим, что ждет тех, кто в поиске работы. Но здесь карта говорит о том, что нужно просто подождать сегодня. Ну, видимо, это просто воскресенье, поэтому стоит просто... Даже если у вас сложности с работой сейчас, посмотрите, тут такая каменистая почва, пустыня, да, кувшинчик полной воды стоит на таком местечке, где даже травка выросла, да, то есть нужно создать сегодня для себя искусственно, может быть, да, настроение такого изобилия, почувствовать себя счастливым, то есть создать для себя вот этот день очень счастливый, забыть на время о том, что у вас не ладится. Для тех, у кого есть уже работа, карта говорит о том, что у вас тяжелое время было, может быть, тяжелая неделя, да, и вам сейчас действительно нужно отдохнуть, проанализировать все, набраться сил, знаете, поставить себя на первое место, дать своему организму то, что ему не хватало, не доставало, может быть, побыть в одиночестве, да, может быть, подумать о том, куда бы вы хотели прийти, вот что в работе вы хотели бы достичь, да, может быть, для этого что-то нужно вам добавить. А для тех, у кого свое дело, здесь выпадает карта как бы достижения, да, то есть здесь либо отдых у вас, который вы давно планировали, так как сегодня у нас воскресенье, либо достижение действительно каких-то хороших, высоких результатов. Здесь можно и заработать, здесь можно и заключить какую-то сделку, обслужить какого-то крупного, допустим, клиента, да, в общем, в принципе, здесь все очень хорошо и приятно. Даже если были какие-то сложности, и вы не рассчитывали в этот день заработать, вполне возможно, что здесь все это произойдет. Так, ну, смотрите, здесь люди как бы разулись, они босиком. То есть карта говорит о том, что нужно быть проще, нужно чувствовать ситуацию, чувствовать людей. Для финансов выпадает туз мечей. Замечательная возможность для какого-то нового рывка, вот именно в плане финансов. Кто-то вам предложит, скорее всего, по-новому зарабатывать деньги. Потому что это всегда, в общем, карта туза мечей, это всегда какое-то предложение. Вовремя, причем оно поступает. И карта говорит о том, что у вас будут силы, будут возможности на то, чтобы вот это вот осуществить. Поэтому нужно хвататься за любой шанс, за любое предложение, за любые начинания. Это действительно принесет деньги. Для тех, кто... Давайте вот так. Для тех, кто зарабатывает наемным трудом, да, посмотрите, вы настолько заняты, что вам некогда что-то поменять в своей жизни. Может быть, нужно как-то себя разгрузить потихонечку, помаленечку. Может быть, вы сами даже не хотите ничего менять, ссылаетесь на то, что у вас и так много дел, и вам просто некогда этим всем заниматься. Но раз дается шанс, значит, точно у вас есть на это силы. Не бойтесь, начинайте, пробуйте, потому что
у вас действительно может поменяться финансовое положение. Либо вы останетесь, вот какое решение примете, да, либо вы останетесь в таком же состоянии, много работаете, а толку мало, то есть никакой свободы у вас здесь нет. Для тех, кто зарабатывает своим делом, ну, здесь вы, конечно, очень сильно загружены. Карта рекомендует немножечко дать себе отдых, разгрузить. Может быть, найти себе помощника, да. Да, вы, может быть, будете что-то, ну, как бы выплачивать, да, из того дохода, но вы, по крайней мере, сохраните свое здоровье, у вас будет какая-то свобода, у вас появится возможность начинать что-то новое. Нужно себя разгрузить, иначе у вас просто нет силы, возможности здесь зарабатывать. Ну и траты, конечно, на семью, на дом, на такое самое необходимое, да, это будет. Что будет в конце дня? Здесь у нас выпадает карта старшего аркана «Справедливость», «Правосудие». Карта говорит о том, что вот вы будете чувствовать себя, во-первых, правыми, да, вы будете, возможно, договариваться с кем-то, или вот в течение дня вы поймете, что вы все сделали правильно, что вы заключили какие-то важные договора, о чем-то договорились, кто-то вам что-то пообещал, какие-то важные сделки, и вот у вас удовлетворение такое есть. А также эта карта кармическая, то есть она говорит о том, что в конце дня вы будете чувствовать то, что сделали, ну, как бы результат того, что делали в течение дня, да, то есть если хотите, чтобы вы были рады, значит, в течение дня нужно стараться. Обязательно здесь участвуют двое людей или другие люди, то есть я и другие люди, то есть обязательно нужно договариваться, обязательно нужно уважительно друг к другу относиться, выполнять свои обязанности, обязательства, обещания. В общем, карта, которая нас призывает быть дипломатичными, да, вот если хотите, чтобы в конце дня вы чувствовали себя удовлетворительно, нужно обязательно вот именно вот эту дипломатию соблюдать сегодня. Ну, все карты вот у нас говорят о том, что нужно именно учитывать интересы всех сторон. Друзья, желаю всем замечательного дня, желаю, чтобы только самое лучшее сбывалось. Всего вам доброго, до новых встреч!